Для изготовления буры нам потребуется следующее. Вода 100 грамм, емкость, где мы будем все растворять, сода пищевая, весы, емкость и борная кислота. Итак, борной кислоты у нас всего ничего 20 грамм. Поэтому сода должно быть чуть меньше. Или можно такое же количество, в принципе. Это особо значения не играет. Для точности взвесим и посмотрим, сколько у нас тут соды. 9 грамм, 12, 15, даже многовато, нам 19, сделаем чуть поменьше, 18 грамм соды. Соду отставляем в сторону, она нам больше не нужна. Сода обычная, пищевая. Так, дальше наливаем в емкость воды. Дальше проще. Насыпаем соду, размешиваем. Желательно делать это пластиковой стороной отвертки. Размесили. Отрезаем борную кислоту, пачку. В каждой пачке по 10 грамм. И высыпаем. Вот, как видим, пошла реакция. Перемешали. Берем вторую пачку. Также перемешиваем. Весь процесс занимает совсем немало места, немного места, скажем, не так сказал, немного времени. Весь процесс занимает немного времени, ну и эффект превосходит все ожидания, когда начинаешь парить. Еще тщательно перемешиваем, не очень тщательно. Ну вот перемешали. Сейчас убираем эту штуку на 3-4 часа в холодильник, в морозильник. И пускай, вот видите, реакция идет. То есть у нас вот булькает, фыркает. Реакция идет. Убираем в холодильник, чтобы она замерзла. И когда она замерзнет, мы ее вытащим и посмотрим, что делать дальше. Ну вот, через 2 часа уже все замерзло. Сейчас буду ставить в микроволновку на 10 минут. И дальше посмотрим. Должно быть готово, надо будет ее расколоть. Ну вот, после выпаривания получилась вот такая вот масса, зацветевшая как стекло. Берем емкость, в которой мы собираем ее воду. Вот даже пар идет. И расталкиваем.
Дальше проще. Пересыпаем полученную смесь вот сюда в тюбик. И бура у нас готова. Вам, конечно, не терпится посмотреть, как она будет паять. Ну, давайте сейчас я уберу и начну паять. Так, давайте посмотрим, сколько у нас получилось буры. Практически целая банка. Сейчас попробуем спаять трубочки. Руками ее не берем, потому что слишком горячая. Возьмем плоскогубцами и отпустим в воду. И потом посмотрим. Ну что могу сказать, бура у нас удалась, растеклась в лучшем виде. Ну, тут, в этом месте уже, конечно, не согнуть. Так что все действует при полной силе. Вот такая штука получилась. По-моему, неплохо. Все, всем хорошего творчества и успехов. Пока.